Всем привет! Я Наталья Звягина. Уже 15 лет руковожу благотворительными социальными проектами. Здесь делюсь гражданскими технологиями, лучшими тактиками, практиками. И на этом канале особенно рада людям амбициозным и активным, поэтому подписывайтесь. А сегодня поговорим о теории изменений. Теория изменений – это то, как мы описываем движение к нашей цели. Это путь. Это наш план. И он, безусловно, важен для того, чтобы у всей команды, с которой вы работаете, была четкость того, что, собственно, мы делаем. Плюс, опять же, когда мы живем в социуме, мы имеем дело с таким бесконечным социальным разнообразием. И умение говорить на разных языках управленческих очень важно, потому что когда мы ищем партнеров, когда мы ищем финансирование, когда мы работаем с командой, всем очень хочется понимать, кто мы и откуда, и часто по тому, какую лексику мы используем, какие подходы мы используем, люди делают о нас серьезные выводы. Те, кто использует смарт-подход к постановке целей, скорее всего, много работали с американскими грантами или закончили курсы о том, как правильно мечтать у Блиновского. Там четко используется смарт-подход. Если вы работаете с бизнесом, то там много agile, и вы сразу же узнаете их по специфической лексике про стендапы, про спринты и так далее. В таком европейском континентальном управлении гражданским сектором очень популярен подход теории изменений. Его очень просто узнать по тому, что люди часто прям используют. А какие у вас аутпуты, какие у вас ауткамы, какие результаты? Я даже вижу, что это очень плохо переводится на русский язык. Чаще всего люди, которые это используют для того, чтобы коммуницировать с международными партнерами, с какими-то корпорациями, которые тоже у себя имплементировали именно этот подход. И поэтому, в общем-то, устаканившейся лексики на русском языке по этому поводу нет. Вы сразу узнаете людей, которые работают с теорией изменений, по словечкам, которые определяют результаты, которые мы планируем достичь или уже достигли, если мы анализируем то, что сделано. Это такие слова, как outputs, outcomes, impact. То есть краткосрочные какие-то результаты, среднесрочные результаты и конкретные изменения. По сути, теория изменений – это визуализация логики нашего вмешательства. Нам нужно короткой, ясной, четкой фразой, формулой сказать, как конкретные целевые действия приведут к ожидаемому нами результату. Например, если 1000 человек подпишется на ежемесячный донат в 100 рублей конкретному кошачьему приюту, то этот приют сможет содержать все 150 кошек, которые там уже живут, и у него появится место для того, чтобы взять еще 10 бездомных котят. Вот очень простая формула со всеми цифрами сразу. Что еще очень важно, что визуализацию можно воспринимать в прямом смысле слова и просто брать и по возможности все прорисовывать. Реально в любом доступном сервисе, whiteboard, Miro, берем и рисуем наше дерево целей, задач и проблем. Можно даже хоть на ватмане его нарисовать и потом сфотографировать и скопировать в нашу проектную документацию. Потом это все описать. Соответственно, чем четче формула, тем проще ее будет объяснять, коммуницировать с нашими партнерами, целевой аудиторией. И не стоит стесняться на начальном этапе эту нашу формулу протестировать. Знаете, даже сейчас в Голливуде, прежде чем запустить какой-то блокбастер, начать шоу, сажают такую фокус-группу, с которой смотрят эту программу, какой-то тестовый выпуск и разбирают, нравится ли вам такой персонаж, что вы о нем думаете, будем ли мы запускать 2-й сезон этого шоу или хватит. По сути, все решается вот на таких тестах. Поэтому и нам совершенно не зашквар в нашей деятельности взять, протестировать. И если не заходит, непонятно, возникают вопросы, разночтения, нам несложно откатить назад на 1-2 шага, сесть и заново переформулировать для того, чтобы все вот эти разночтения устранить. И тогда эта четкая формула, выверенная, будет работать на нас. Один из типичных инструментов теории изменений – это дерево целей. Начинаем мы строить это дерево с корней, с описания проблемы.
Чаще всего и лучше всего это использовать в группе для того, чтобы ваша команда тоже заранее была вовлечена в процесс и лучше понимала всю структуру, цели, задачи будущего процесса, в который они будут вовлечены. Конечно, это можно проделать и самостоятельно, для того, чтобы потом презентовать партнерам, но я лично воодушевляю вас использовать как можно более горизонтальные практики, а значит, чем больше изначально людей вовлечено в процесс формирования цели, тем у большего количества людей с ними будет полная ясность. Итак, давайте на примере. Храп. Храп очень мешает жить, если кто-то с вами в одной комнате храпит. Давайте попробуем расписать проблему. Сам по себе храп – это явление. Это, конечно же, проблема, но проблема может быть более явно сформулирована. Например, храп мешает тому человеку, который храпит. У него плохо происходит обогащение крови кислородом из-за этого. Храп мешает мне заснуть. Храп мешает мне выспаться. Качество сна страдает. Храп мешает соседям. Смотрите, это все вроде бы звенья одной цепи и составляющие одной большой проблемы, но мы выбираем из нее конкретные, которые нам по силам решить. Не всегда полностью устранить храп – это посильная для нас задача. Есть, конечно, технологии, которые это позволяют, но не со всеми они срабатывают. При этом дальше мы приоритизируем, выбираем те проблемы, которые нам важнее всего решить. Может быть, в первую очередь, как такой программа минимум. Может быть, выбираем те, с которыми нам реалистично работать по силам, по нашим ресурсам. Например, мне хотелось бы иметь возможность лучше заснуть, лучше высыпаться чисто мне, потому что меня эта проблема больше тяготит. Я начинаю набрасывать идеи. Дальше мы начинаем работать уже с вот этой кроной, идем вперед. Набрасываем разные решения. Наверняка мы где-то слышали, что можно купить капу, что можно сделать операцию, что можно делать упражнения, фейслифтинг, какую-то зарядку. Наверняка мы слышали, что есть универсальные средства беруши. Можно спрятать голову под подушку. Мы не стесняемся, мы все это на этой кроне выписываем. А после этого начинаем приоритизировать. Мы выбираем из корней те задачи, которые нам посильны. В кроне мы выбираем те цели, которые тоже нам доступны, исходя из наших ресурсов, возможностей, наших временных перспектив, потому что какие-то проблемы можно решить быстро, какие-то требуют больших средств, затрат и времени, как, например, физические упражнения, зарядка. Итак, мы выбираем наиболее стратегически тактическое, подходящее нам целевое направление, и дальше уже в нем расписываем конкретные поступательные шаги, что мы будем делать. Так, окей, мы сходим в аптеку, мы выберем себе лучшие, самые крепкие, надежные беруши, и окей, на первом этапе мы уже отлично засыпаем. Дальше мы смотрим, что было бы неплохо бороться дальше и помогать решить проблему с качеством сна уже человеку, который сам храпит. Здесь мы начинаем пользоваться какими-то еще ресурсами. И в конечном итоге мы достигаем цели. Импакта. Так, очень мемасненько получается. Постепенно, маленькими шажочками. От одного аутпута до другого аутпута. От одного полученного краткосрочного эффекта, от одного ауткама до другого ауткама, мы доберемся до нашего импакта, то есть окончательного системного решения нашей проблемы. Те действия, которые мы планируем на каждом этапе, это наши активности, конкретные шаги, мероприятия, может быть, материалы, которые мы выпускаем. То, что мы по итогам запланированных вот этих активностей, действий получили. Например, мы провели мероприятие. Например, мы выпустили пост. Каждый вот такой материал – это, получается, output. Если мы смотрим на то, какие последствия имело то или иное мероприятие, к чему оно привело, то мы уже говорим об ауткамах. То есть, например, мы провели конференцию, на которой пригласили людей из разных сфер, мы пригласили туда наших партнеров, мы пригласили туда наших сторонников, мы пригласили туда людей, которые нам жертвуют финансы. И в результате этого всего все эти люди познакомились, подружились, произошел нетворкинг. Вот этот нетворкинг, вот это формирование связей,
более-менее устоявшихся, люди познакомились в социальных сетях, обменялись контактами, начали партнериться, договорились о чем-то. Это outcome. Если брать какие-то такие простые примеры, то, например, вместе на даче вам нужно решить проблему с постройкой дороги. Никто один, только около своего участка, не сможет построить дорогу. Поэтому даже вот в своем дачном кооперативе вы уже договариваетесь и начинаете решать проблему бездорожья. Соответственно, если дорога построена, то этой дорогой потом можно будет пользоваться еще 15-20 лет. Это как раз тот самый импакт, долгосрочный системный эффект. Вот дорога готова, вот результат достигнут. На этом этапе много промежуточных. Например, вы в качестве аутпута провели собрание своего садоводства или там нескольких улиц, которые вместе сбрасываются эту дорогу провести. Кажется, что ерунда, но само это собрание, чтобы его организовать, нужно потратить много ресурсов. Собрать людей всегда это самая сложная часть процесса, поэтому вот он наш output. Мы провели собрание. От него есть некоторый outcome. Во время этого собрания люди перезнакомились, обменялись телефонами, социальными сетями, создали совместный чатик, в котором дальше будет легче эту проблему обсуждать и договариваться о том, как мы будем продвигать идею этой дороги. Тут уже возможны развилочки, варианты. Может быть, вы решите, что быстрее и дешевле будет скинуться, но там кто-то, например, председатель, обязан будет договориться, получить все бумажки согласования, провести там все геодезические исследования и так далее, чтобы эта дорога, чтобы ее не смыло первым же дождем. При этом мы понимаем, что у нас есть определенные риски, что действительно может пойти ливень, который там все разрушит. И мы обязательно очень пластично подходим к этим результатам и продумываем везде планы, которые позволяют нам эти риски снизить или их всячески избежать. Мы прям прописываем четкие риски и пишем, как мы с этими рисками будем работать. Если пошел дождь, то что мы делаем? Мы, во-первых, там всегда, прежде чем начать какие-то работы, изучаем прогноз погоды и потом только даем отмашку на начало каких-то этих работ. Или там, чтобы они шли более безопасно, мы там построим какой-то тент, и под ним можно это делать в любое время. Мы продумываем другие риски. А что, если кончатся деньги? Что, если повысятся цены на строительные материалы? Если будет забастовка людей, которые оперируют всей этой строительной техникой? Все вот такие риски мы выписываем, и под них определенные механизмы их разрешения тоже предусматриваем. В результате, когда мы будем двигаться вперед, мы не будем бегать в панике с выпученными глазами, с волосы назад. Мы будем брать просто вот эти вещи, которые еще на этапе планирования мы взяли, и двигаться вперед. В теории изменений это очень важно. Мы, конечно, все с вами из мира, в котором планировать ничего нельзя. У нас есть такая конвенция, как мы можем что-то планировать, особенно долгосрочно. У нас же постоянно все меняется. Но если мы лидеры теории изменений, то это значит, что мы видим цель, идем к цели, невзирая на обстоятельства, и стараемся максимально придерживаться нашего плана. В этом просто 80% любого успеха, когда мы стараемся постепенно, шаг за шагом грести к нашей цели. Такая устойчивость в подходе, она чрезвычайно важна, и она будет воодушевлять людей. И чем больше, поэтому мы готовы к рискам, тем нам легче двигаться вперед. Поскольку теория изменений у нас существует не в сферическом вакууме, а действительно в жизни, где много всего происходит помимо нашей воли, очень важным элементом теории изменений является такое понятие, как допущение. Мы, в принципе, изначально вступая на путь реализации цели, движения к поставленной нами конкретной задаче, понимаем, что все может измениться. Могут произойти какие-то подвижки внутри нашей команды, в мировой политике. Поэтому мы всегда держим в уме то, что мы допускаем какие-то потенциальные сбои. И чем больше мы вот таких допущений в нашу формулу, в наш вот этот план достижения цели вкладываем, тем больше вероятности, что ветер не собьет наше дерево с ног, что наша выстроенная вот эта теория изменений, наше дерево цели устоит под любым шквалом.
И таким образом мы сами будем более готовы к тому, что может произойти. Если мы все это проговорили в команде, если мы знаем, как распределены наши роли, если что-то случится. Например, кто-то больше не хочет с этим проектом иметь дело, он нас покидает. Что мы делаем? Кто заменяет этого человека? Кто всегда готов в любой момент этот риск подхватить, заменить здесь игрока? Чем больше такой готовности, тем меньше стресса на пути реализации, потому что действительно все это происходит в реальной жизни, где таких изменений миллион. Поэтому допущение – это не epic fail, это не полный провал. Это готовность к тому, что мир такой. Давайте будем пластичны, будем как вода, будем готовы немножко поменяться по ходу, но оставаться настойчивыми, упорными, уверенными в себе. Очень важный инструмент на пути формулирования нашего плана – это приоритизация. Мы стараемся из проблем, с которыми мы работаем, среди целей, которые мы себе ставим, долгосрочных и краткосрочных, заприоритизировать те, которые наиболее эффективно отвечают нашим реальным ресурсам, нашим реальным возможностям, которые максимально четко сформулированы, которые хорошо описываются, которые можно коротко, лаконично передать нашим членам команды, партнерам, сторонникам, нашим таргетам, тем, с кем мы работаем, для кого мы готовим и отправляем какие-то послания. Чем яснее такие вещи мы формулируем, чем лучше они заприоритизированы, тем больше шансов, что они останутся у нас на нашей передовой, что они будут удерживать, как ствол, работать в нашем дереве. Мы их выбираем, вытаскиваем на поверхность, их приоритизируем и дальше с ними работаем. Мы понимаем, что остальные тоже важны. Всегда набежит миллион желающих нам посоветовать, что а давайте вы этим займетесь, вы начинаете там бороться за чистоту реки, а вам все говорят, что же река, у вас там улица, прямо у подъезда мусор лежит. Извините, наш приоритет такой-то. У международных организаций часто для этого используется слово «мандат». Наша рамочка, наш фокус, он на этом. И да, мир несправедлив, в нем существует миллион разных моментов, которые достойны внимания. Но если вас это волнует, пожалуйста, возьмите, начните действовать, придумайте свою кампанию по решению этой проблемы. Этот бесконечный whataboutism, зачем вам это, там же столько всего. Да, мы знаем, мы провели исследование, мы знаем, что там есть много других проблем, но мы заприоритизировали, мы выбрали это. Это кажется, что такой ерундовый навык, но мне кажется, его прям надо всегда прокачивать. При продвижении к целям мы можем постоянно вести мониторинг процесса. Мониторинг – это такой постоянный контроль, который позволяет нам фиксировать какие-то процессы, как они влияют на наши планы. Вообще ни разу не грех на пути к движению нашей цели где-то сесть, и если реальные условия окружающие очень сильно переигрались, пересмотреть наш план, скорректировать, обозначить. И очень приятно будет и нашим сторонникам, членам нашей команды, и нашим партнерам понимать, что мы не в сферическом вакууме работаем, а движемся в определенной пластичной среде и умеем адаптироваться под нее. Если мы будем рассказывать о том, что, например, раз в 2 года, раз в год мы ведем переоценку и своей этой стратегии, теории изменений, и каких-то инструментов, которые мы используем, и мы понимаем, как меняются ожидания от нашего результата, и если мы поймем, что все, настолько все изменилось, что в ближайшие 10 лет, сюда вообще бесполезно влезать, мы примем решение жестко законсервироваться или изменим цель до такой, которая в текущих условиях, в предложенных обстоятельствах будет работать. И это важно, вести этот мониторинг и анализ того, что мы делаем. Всегда, конечно, приятнее иметь дело с гораздо более достижимыми краткосрочными проектами. И в таком случае, даже если этот проект идет месяц-два, все равно в каком-то месте имеет смысл либо человека назначить, который постоянно отслеживает, как мы движемся вперед, и всех, может быть, даже об этом информирует. Этот момент информирования команды, партнеров, жертвователей,
ключевых лиц, принимающих решения, он очень важен, потому что это показывает, что вы существуете как группа, как организация, как специалисты. Вы запланировали, двигаетесь вперед. Это хорошо для кармы. Это будет всех воодушевлять, дополнительно подталкивать двигаться вперед. И, конечно же, очень важно провести оценку эффективности всего процесса, когда вы будете заканчивать. Либо вы достигли цели, либо не достигли. Вот у нас недавно был проект, который, к сожалению, не сросся, потому что он был связан с продвижением конкретного законодательного акта в Государственной Думе. Он уже был даже внесен, но ситуация изменилась, и его исключили из числа законопроектов на рассмотрение. Все, мы в этот момент принимаем решение, мы закрываем этот наш проект. Не получилось. Останавливаемся, но не просто бросаем, говорим, все, у нас ничего не получилось, или как, опять ничего не получилось. Нет, мы собираемся, смотрим, какие у нас результаты, что даже в рамках движения к вот этой цели, которую нам не удалось достичь, нам удалось получить, а нам удалось очень много. Мы научились там анализировать законодательные акты, других каких-то инициатив. Мы поняли, как работает там лучше Государственная Дума и так далее. Все, вот, пожалуйста, мы какие-то свои итоги собрали. У нас собралась команда, которая обзавелась новыми компетенциями. У нас есть свои вот эти outcome. Мы их собираем и выходим из этой игры, которая у нас не получилась, людьми, которые вынесли не только уроки, но и конкретную пользу из той работы, которую проделали. Это, кстати, тоже очень важно для того, чтобы не выгорать в таких вот сложных задачах. Чем больше социальных технологий вы знаете, тем смелее можно их миксовать. То, что вы взяли за основу теорию изменений, не значит, что вы не можете внести туда элементы смарт-подхода и очень четко прописать ваши цели с точки зрения их временной привязки, с точки зрения ресурсов, с точки зрения конкретных показателей, измеримости этих показателей, конкретных KPI, чего угодно. Не стесняйтесь, это называется социальное творчество. Чем креативнее вы подойдете, тем лучше. Совершенно разные технологии оказываются эффективными и рабочими. Главное в любом проекте – это настойчивость, готовность и интерес двигаться к поставленной цели, сохранять мотивацию. Даже если происходят какие-то кризисы, можно взять перерыв, отдышаться и потом возвращаться к этому нашему намеченному плану действий. Я желаю вам быть настойчивыми, устойчивыми и эффективными. Двигайтесь к своей цели, ставьте цели, достигайте их.